то оранжевый опять погонится. Это что? Это как-то его обхитрить. О, вот, обхитрил его. Я хитрый. Я хитренький. Вот. Поищем, где может быть они, эти лампочки. Если у меня, может, в подвале, или я там уже много раз смотрю. Фиолетовый, значит, приехали. Вот. Ищем. Хотя бы там есть. Здесь можно спрятаться. Но мы найдем последнюю лампочку. И вот, наконец-то мы нашли эту лампочку. Теперь мы должны занести в театр. Вот. Иду. Так. Бежим. Здорово, синий. Как дела? Все хорошо. Бежим от него. Идем в театр. Идем сюда. И вот, доставили предохранитель. Наконец! Загадка. Мой пак. Вырубился свет. Это последняя ночь. Вот. А во второй части, если вы хотите, то я сделаю суперхармот опять. Без звука, без коробок и без шкафов. Ну, в первой части без шкафов это невозможно. Это оранжевого. Он может прийти и съесть нафиг. Вот. Так. Похоже, тебе придется снова включить электричество. Найди способ включить резервный генератор. Сейчас мы включим генератор этот. Так, нам понадобится фонарик. Вот. Это последняя ночь, наконец-то. Первая батареечка. Бежим. Вторая. Так. Бежим. Главное, я оранжевый. Главное, что оранжевый не бежал. Здорово, синяк! Ну, в этот раз придется в коробку спрятаться, потому что тупик здесь. Извините меня. Вот, просто я был в тупике, и мне некуда было бежать. Вот. Я больше так не буду делать. Вот. Сейчас мы отвезем в театр этот. И еще одна батарейка. Вот она, батарейка моя. Так. Ой, неожиданная встреча. О, оранжевый. Еще синего не хватало. Вот. Я вижу полосу оранжевого. Так, это последняя ночь хотя бы. Вот. Она и так уже долго видел меня. Давай, оранжевый, беги.
оранжевый. Вот, он побежался только что. Хотя бы он не в шкаф залетать. Вот, полоса осталась. Вот, все, наконец-то. Мне показалось, что здесь синий. Так, бежим. Так, может, там тут батарейки? Вот подсветили мне. Вот. Раз батарейка. И тут последняя батареечка. Все, несем театр. Вот. Бежим. И вот мы доставили в театр. Плюс 125. А почему сначала было 10? Я так прикольно не понимаю. Вот. Похоже, мы снова в деле. Хотя бы мы снова в деле. Спасибо, что включили электричество. В качестве награды я вас всех отпущу. Но сначала я устрою тебя прощальную вечеринку. Убедитесь, что вы все выкупили билеты на вечеринку. Ура! После вечеринки я вас всех отпущу. Обещаю. Я опять не погиб. Вот. Если что, я ветеран 8. Когда я это пройду, я стану ветераном 9. Вот. Вот, если мы потом Rainbow Friends Chapter 2 без звука, без коробок и без шкафов. Ну, во второй части это будет сложно. Я сказал 1. Вот. Веселитесь там. Я сейчас повеселюсь. Радужные друзья. Вот. Бежим. Главное, не один шарик луп. Я чуть не лопнул. Тортик вкусненький. Я возьму вилку и нож. Так. Ням-ням-ням. Шар лопнул. Нам бежать. Давай чистим, чистим, чистим. Давай, ну давай чистись. Ну давай, пожалуйста, поже. Вот, надо. Ну чё, давай, давай. Давай. Давай чистись. Давай быстро. Мне сейчас синий придет. Или не придет. Быстрей! Когда я в прошлый раз играл, меня чуть синий не слопал меня. А я к синему пошел. Бежим, бежим. Он сейчас меня поймает. Быстрей, быстрей, быстрей. Быстрей, быстрей, быстрей. Бежим на сушу. Быстрей. Фух. Чуть меня не поймал. А ты где? Вот он, синяк. Вот. А что, нельзя больше так делать?
Просто есть секрет, что можно тут проползти, вот, когда где это придавили в синер. Вот. Rainbow Friends. Ну ладно. Ну, с вами был Рома. Всем пока.